Всем привет! Вы на канале Адель. Сегодня я хочу вам показать, как сделать такие кораблики оригами. Для этого понадобится обычный листочек. Мы сгибаем его пополам. Так. Вот. Получается такой кружочек. Его снова надо завернуть пополам. Развернуть. Получается тут изгиб. И где тут соединено, это нужно, да, в том месте нужно согнуть углы по этой полоске, что я сейчас сделаю. Так получается, и вторую тоже. Так. Сейчас. Вот. Есть так. Потом берем нижнюю часть и сгибаем сверху. Вот. Это то же самое. Сейчас. Получается как шапочка. Вот. Открываем вот так вот внутренность и сгибаем. Так. Ой. Кстати, не забудьте сделать вот так вот. Сгибаем кончики, чтобы их не было видно. Но не отрываем. Так, сейчас. Вот. Теперь сделаем вот так вот. Берем нижнюю часть опять и сгибаем с двух сторон. Вот так вот. Сейчас аккуратненько загибаем. Вот так получается. И эту сторону тоже. Вот так получается. И опять делаем вот так. Теперь тут у нас мы берем с двух сторон и тянем вот так вот. Получается кораблик. Вот. То кораблик получился. Вот сейчас соединю еще раз. Вот так получается. Я сделала таких 3 штучки. Ну, 2. Раз, 2. И которые я сделала вместе с вами 3. Если кто еще хочет сделать, тогда я могу еще раз продолжить делать. А кто уже все, то тогда можете выключать это видео. Давайте сделаем вторую. Возьмем тетрадку, оторвем
любой листик. Я рву всегда в начале. Так, вот. Сгинаем пополам. Так. Вот. Теперь сгинаем опять пополам, чтобы получилось. Получится у нас вот такой квадратик. Значит, это похоже больше на прямоугольник. Маленький такой прямоугольник. Теперь сворачиваем. Так. Вот, получается как книжечка. Берем этот уголок и сгинаем до полоски. Вот тут полосочка. Вот сгинаем до полосочки. Вот. Теперь другую тоже. Надо, чтобы это было ровно. А когда я по видео смотрю, я ничего не вижу. Поэтому сделаю вот так вот. Вот так получается. Тут отсюда берем полосочку, загинаем вверх кораблику. Сейчас получается вот так. И вторую сторону тоже. Сейчас. Вот. Вот так вот. Сгинаем эти, какульки. Сгинаем эти ненужные штучки, чтобы их не было видно. Теперь теперь берем берем углы и толкаем друг к другу. Вот так вот. И получается вот такой вот квадратик. Потом нам нужно эту сторонку согнуть вперед, чтобы потом получился квадратик, треугольник. Сейчас получится вот так вот. Теперь опять берем с угла и идем, и они идут навстречу. Вот так вот. Берем вот эти углы, или можно вот эти, и тянем только не к дружке, а наоборот туда, вот так вот, назад. Вот так вот получается кораблик. Вот. Согнуть хорошенько. И он может плавать где хотите. Вот, раз, два, три. Так, вот так поставлю. И 4. Вот. Теперь и все. Всем пока. Вы были на канале Адель Коктейль. Вы подписывайтесь на мой канал, ставьте пальцы вверх
И спасибо, то, что вы досмотрели это видео до конца. Пока!